Иван Андреевич Крылов. Басня «Кукушка и петух». Как милый петушок поешь ты, громко, важно. А ты, кукушечка, мой свет, как тянешь плавно и протяжно. Во всем лесу у нас такой певицы нет. Тебя, мой куманек, век слушать я готова. А ты, красавица, божусь, лишь только замолчишь, то жду я не дождусь, чтоб начала ты снова. Отколь такой берется голосок? И чист, и неж, и высок. Да вы ж родом так с собою невеличьи, а песни, что твой соловей. Спасибо, кум, зато по совести моей поешь ты лучше райской птички. На всех ссылаюсь в этом я. Тут воробей, случась, промолвил им. Друзья, вы хоть охрипните, хваля друг дружку. Вся ваша музыка плоха. За что же, не боясь греха, кукушка хвалит петуха? За то, что хвалит он кукушку.